Как влюбить в себя девушку? Если ты до сих пор думаешь, что любовь — это процесс, который ты не можешь контролировать и происходит сам по себе, то ты ошибаешься. Благодаря моим советам, которые ты получишь в этом видеоуроке, ты сможешь заставить девушку полюбить себя. Итак, поехали! Самое важное в мужчине — это харизма. Это умение притягивать к себе других людей, в том числе девушку. Поэтому запомни, первое правило — это твоя мощная харизма, которую нужно обязательно блеснуть. И если ты считаешь, что на свидании тебе нужно показывать, какой ты крутой, рассказывать то, сё и так далее, какая у тебя крутая тачка, что ты умеешь, забудь про все про это. Девушке это не надо. Ей важно следующее. Важно, чтобы была легкость, чтобы был комфорт в общении, чтобы была веселость, и у вас просто были общие темы и непредвзятое, невынужденное общение, когда она может просто расслабиться и кайфануть, общаясь с интересным молодым человеком. Вот это состояние тебе необходимо вызвать у себя и вызвать, естественно, у нее. Третий важный момент. Я уверен, что ты его соблюдаешь правильно, но тем не менее я еще раз повторюсь, что не нужно девушке рассказывать про всех своих бывших девушек, с которыми у тебя были отношения. Говорить о том, какие они плохие, либо о том, какие они хорошие. Также, естественно, не стоит расспрашивать у нее о ее прошлых отношениях. Все это не приведет ни к чему хорошему. И, конечно же, здесь не только о влюблении. Здесь даже о банальном соблазнении уже у тебя будет сложно все это, в общем-то, возникать. Так что ни о своих бывших, ни о ее бывших ты не говоришь. Запомни это. Следующий момент. Это очень интересная штука. Называется комплимент, зацепка и стёб. Что это такое, да? Фишка заключается в том, что ты девушке говоришь комплимент, она его якобы выслушивает, все замечательно, ей приятно. Дальше ты в этот комплимент добавляешь такую зацепку, то есть что такое зацепка? Это то, что ее зацепит как крючок, ее внимание и вызовет у нее бурную реакцию. И вот в эту зацепку нужно вложить определенный такой легкий, но не жесткий стёб. Например, ты можешь сказать: слушай, ты такая прекрасная, такая красивая, что ни один мужчина, проходя мимо тебя, не сможет не оглянуться. И вот тут самый момент, когда нужно вставить ту самую зацепку. Ну, кроме меня, естественно. И улыбаться. Это точно ее зацепит, и это то... Пока еще не влюбленность. Давай пока нажмем на паузу. Следующее. Так вот, следующий момент очень важный. Девушке необходимо показать два определенных состояния. Первое состояние — это состояние влюбленного мужчины. Почему именно это состояние? Потому что здесь ты будешь ей показывать, какой ты нежный, какой ты там заботливый, какой ты там... в общем, она увидит в тебе парня, которого хотела бы взять к себе в отношения, и в отношениях, в общем, получать вот эту всю мишуру. Второй взгляд — это взгляд альфа-самца, которому вообще на все плевать, такой мачо, знаешь, тебе в целом, никто не нужен, кроме самого себя. Все девушки и так за тобой бегают. И вот на контрасте, что когда ты смотришь на нее, ты включаешь тот самый томный влюбленный взгляд. Для этого нужно представить какие-то вещи, которые ты очень сильно любишь в жизни. Может быть, не знаю, мороженое или там твоя любимая компьютерная игрушка. Но в идеале, конечно же, вспомнить состояние влюбленности, в котором ты пребывал, если ты это состояние уже испытывал. Если нет, можешь посмотреть какие-нибудь фильмы, мелодрамы, где есть чуваки, у которых этот взгляд уже, четко показан. Тебе нужно просто его повторить. А состояние приза, опять же, очень хорошо можно посмотреть этот взгляд в фильме «9,5 недель». Главный герой Микки Рур, когда он знакомится с героиней, которая играет Ким Бессинджер, то, как он на нее смотрит, вот этот взгляд такого голодного хищника, но в то же самое время приз. Он знает, что он может получить любую женщину, потому что он здесь главный. Я не знаю тебя. Ты почти ничего не знаешь обо мне. Не могу его понять. У меня есть для тебя подарок. И комбинируя эти два состояния, ты начнешь пробуждать у своей женщины, которую ты хочешь себя влюбить, определенные, те уже интересные зародки состояния, будущего состояния, которое можно назвать его влюбленностью. Но пока это еще далеко не даже середина, поэтому продолжаем дальше. Теперь насыпем немного психологии, да. В кого мы влюбляемся? Быстрее всего в того человека, который понимает наши потребности, понимает на уровне психологии. Поэтому тебе необходимо понять ее потребности, опять же, на уровне психологии, и дать ей надежду в то, что ты эти потребности будешь или сможешь, или уже начинаешь закрывать. Теперь следующий момент. Встречайся с девушкой чаще. Исследования показали, и есть такое понятие, что если мы видимся с человеком часто и при этом испытываем от него положительные эмоции, то на каком-то определенном этапе мы начинаем к нему эти эмоции усиливать и доводить до состояния такой, знаешь, легкой влюбленности. То есть, если ты с девушкой встречаешься достаточно часто, регулярно, то это создаст хорошую предпосылку для того, чтобы она начала в тебя влюбляться. А те парни, которые пропадают с радаров и типа играют в эти всякие психологические игрушки
ну а ближе дальше, то они забывают, что это можно делать, когда влюбленность уже состоялась. То есть нам пока это использовать еще рано. Следующая штука, она очень парадоксальная, и казалось бы, ну разве такое может быть? Да, поверь, это может, то есть находить схожести у тебя и у девушки. Допустим, слушай, ты любишь пить такой коктейль, о боже, я тоже люблю пить этот коктейль, да, со льдом там, да, ром, ну я не знаю. Ты тоже любишь этот фильм, я тоже его люблю, это мой любимый автор, это моя любимая книга, я люблю путешествовать, то есть начинай ей говорить те вещи, что вас объединяет. И периодически можешь ей прямо так и говорить, слушай, мы такие с тобой похожие. Да, это выглядит иногда очень натянуто, да, это выглядит иногда очень, знаешь, так предвзято, но тем не менее эта хрень работает. Я не знаю как, почему, но это реально работает. Поэтому тоже применяем, если оно работает у других, то почему бы не сработать и у тебя. Будь таинственным. Следующий мой тебе совет, что это такое? Да, чем меньше девушка понимает твои намерения, тем больше она думает о тебе. А чем больше она думает о тебе, тем больше шансов того, что она в тебя влюбится. То есть вот такой вот простой цикл. Ведешься непонятно, она не понимает, почему это, начинает думать о тебе, думает, бух, и влюбилась, да? Конечно же, это так не работает, но тем не менее это еще один элемент, ингредиент, который мы добавляем в нашу кастрюлю под названием «Как влюбить в себя девушку». Следующий важный момент. После достаточно таки частого интенсивного общения, когда она к тебе привыкла, самое время сделать паузу и пропасть. Именно вот этот момент уже это хорошо. Почему? Потому что когда ты создаешь какую-то привычку, то есть что вы часто общаетесь, видитесь каждый день, что-то обсуждаете, вместе пьете кофе, вместе гуляете, обедаете, и потом ты резко бух и пропал. Она такая, опа, а что случилось? Да, первый день она не понимает, думает, опять же, помнишь предыдущий пункт, она тебе думает, и после этого она начинает тупо скучать, да, ну не тупо в смысле это тупо, а просто что она резко начинает испытывать нехватку тебя, потому что, ну вот как-то без тебя скучновато. И это опять же еще немного, да, посолили, поперчили, состояние влюбленности потихонечку у нас уже как бы вываривается. А дальше очень-очень интересный момент, смотри, состояние возбужденности очень легко перепутать с влюбленностью, но возбужденность можно испытать просто от сильных эмоций. Какие-то азартные игры, какие-то совместные действия, допустим, прыжок с банджи-джампинг, погонять нам на картинге, что-нибудь еще такое, что вызовет сильные эмоции, сильный драйв. Это то, что нам с тобой как раз-таки и нужно. Вытираем руки и думаем, как уже включить этот эмоциональный какой-то драйв в твое следующее с ней свидание. Следующий блок я называю невидимка. То есть ты вначале максимально даешь ей много своего внимания. Приблизительно 3-4 дня подряд ты прям вот насыщаешь ее вниманием. То есть вы общаетесь, тебя много, ты рассказываешь, ты делишься о чем-то своем таком личном. Я люблю схему о детстве рассказал, о нынешних моментах, что в жизни происходит, о моих планах на будущее. И вот по такому циклу это все происходит. Опять же, насыщаем все рассказы эмоциями, жестикуляцией. Интересно, внимательно задаем вопросы, слушаем, спрашиваем открытые вопросы, проникаем в глубокий мир девушки, но пока только ментально. И, в общем, максимально заполняем все свободное время своим вниманием. После этого мы тупо резко, опять же, пропадаем. И что происходит? В какой-то момент, когда твоего внимания сильно много, то есть это где-то на день четвертый обычно наступает, девушка начинает себе прикидывать, а ты ей нравишься вообще или нет? Ну, вот действительно, нравится он мне или нет, такая она думает. И тут резко ты пропал. И опять же работает тот самый принцип, что она начинает о тебе думать, куда ты пропал, тебя уже не хватает. И она уже на вопрос не отвечает логически. Она на него начинает испытывать правильные ощущения. Вот здесь потихонечку прорастают первые зачатки того состояния, которое, ну, собственно говоря, мы пытались с тобой наколдовать все это время. Это влюбленность. Но это пока еще не все. Следующий важный момент – это то, насколько ты разнообразный и интересный человек. Особенно это касается твоих положительных черт. Допустим, у тебя их штук 10, да? Не нужно сразу же рассказывать все хорошее о себе, что ты можешь выложить на стол. Это как игра в карты. Когда ты сразу же ходишь с козырей, у тебя потом на руках ничего не остается, и, скорее всего, тебя просто поимеют. Но это скорее не физически, а пока психологически, да, такой пример. Но то же самое касается и вот соблазнения, влюбленности и так далее. Не рассказывай девушке все хорошее о себе сразу. Не рассказывай вообще много чего о себе. Старайся держать принцип следующий. 30% ты рассказываешь о себе, 70% ты спрашиваешь что-то о девушке, комментируешь, ну и так далее. И каждый раз она должна понимать, что ты очень интересный. И на каждой новой встрече она должна узнавать тебя немножко с другого ракурса. А сейчас начинается самая жара. Мои самые любимые фишки, которые я люблю применять, ну просто стала частью меня. И поехали. Открывает этот парад прямые косвенные внушения на состояние, естественно, влюбленности. Например, что ты можешь ей сказать? Ты можешь сказать девушке: слушай, я замечаю, ты на меня начинаешь как-то странно поглядывать. Уж не влюбляешься ли ты в меня? В данном случае частица не воспринимается бессознательным, и она воспринимается
воспринимает это просто как команду. Влюбляешься ли ты в меня? Влюбляешься. Осторожно, не влюбись в меня. Скажут, кто влюбляется. Ну, можешь такие, да, стёбные моменты, как-то шутить, как-то прикалываться. В любом случае, даже если она тебя спалит и подумает, ну, что ты такие вещи озвучиваешь, нахрена, все это дело, это ей не поможет уже, поверь. На вопрос, что же ускоряет так мощно процесс влюбления, я тебе просто отвечаю: твой стёб и юмор. Главное, чтобы стёб не был очень жестким, чтобы она не начала фрустрировать, у нее не понизилась самооценка, и она не подумала, какой ты идиот. Поэтому стёб должен быть легенький, стёб должен быть скорее не о ней, а обо всем, о всех. Юмор просто заставляет ее почаще смеяться. Еще одна психологическая магическая штука — это эмоциональный маятник. То есть заставляя ее во время встреч с тобой испытывать очень сильные, очень бурные эмоциональные переживания. Я рекомендую маятник раскачивать как в сильный позитив, так и в сильный негатив. Негатив в данном случае не оскорбляя, не унижая, а пусть это будут какие-то ностальгические моменты, переживания, воспоминания о приятном прошлом, те же фантазии о детстве и так далее. Просто совместно сильные пережитые эмоции, когда вот так ты ее качаешь по этим эмоциям, это то, что нужно для того, чтобы чувство прям влюбленности начало расцветать. Мы уже практически вот, ну, все, влюбили ее в себя, но осталось еще немного, чтобы это закрепить и усилить. Ну, напоследок еще немного психологии. Есть такой параметр, называется вложенный ресурс. Что такое вложенный ресурс? Допустим, у тебя есть стакан. Ты туда кладешь кусок сахара, наливаешь чай, и, грубо говоря, ты вложился туда ровно одним куском сахара и там заваркой и чаем. То есть это уже не просто пустой стакан, это пустой стакан, который был пустым, а теперь он с чаем, то есть чай — тот ресурс, который ты создал для тебя. Теперь, если ты хочешь чаю попить, то этот стакан гораздо приятнее, приемлемее, чем пустой. Ну, такой каламбурчик, но, надеюсь, смысл ты понял. Когда девушка в тебя вкладывается, когда она что-то для тебя делает, она, ну, что-то там готовит, приносит, там, выполняет какие-то твои поручения, банально даже шоколадка тебя угощает, это все ее вложенный ресурс в тебя. Сами девушки, да, поверь, они очень часто этот прием используют, когда просят у парней: ой, дорогой, а можно ли мне там айфончик или что-нибудь еще, а ты не дашь мне денежку на такси, а мне там вот не хватает за квартиру заплатить, ой, какие красивые цветы, ну и так далее. Короче, я не знаю, знают они эту фишку или нет, но то, что они привыкли получать ресурсы от мужчины, у них это уже происходит бессознательно, это факт. И это работает как раз-таки на влюбление. Плюс еще получается, ну, что ресурс, да, они получают халявные подарки, ништяки. В общем, пользуйся на здоровье. Но мой предпоследний совет — это используй мысли-вирусы. Да, прям вообще моя ядерная бомба — это то, после чего любая девушка в тебя будет влюблена. Ты сейчас ведь думаешь об этом, да? Об этих мысли-вирусах. Что это такое? Что он сказал? Вот так они и работают, мысли-вирусы. Та-дам! Ну и последний, мощнейший пункт — это мощный трахни и во время секса проговори, чтобы она сказала, что она любит, что она в тебя влюблена. То есть мощный секс — это то, что необходимо, чтобы закрепить это ощущение, и пускай во время секса она тебе признается в том, что она уже испытывает эти чувства. Именно в такой последовательности заваривай все это варево, которое мы назвали словом влюбленность. Выполняя даже половину этих моих советов, ты увидишь, что девушка начинает постепенно к тебе по-другому относиться. Это означает, что она начинает в тебя влюбляться. Часть этих вещей девушки применяют по отношению к тебе, поэтому ты в них так быстро влюбляешься. Теперь настало время, когда ты сможешь играть в эту игру на равных. А меня зовут Александр Галевич, я эксперт в теме соблазнения. Нет, давай уберем, да? На равных, все, да? Еще скажу, что... Ах, да, ты чуть не забыл, да? Ты должен подписаться на мой... Фу, блядь. Ах, да, чуть не забыл. Подписывайся на канал, жми лайки, делись этим видео со своими друзьями, и мы увидимся уже совсем скоро в следующих видео. Давай, до встречи!